Клятва казака перед всемогущим Богом, перед всемогущим Богом, перед святым Его Евангелием, перед святым Его Евангелием и Христовым животворящим Христом, и Христовым животворящим Христом, обещаясь верой и правдой служить Отечеству, Церкви Православной и Кубанскому Казачеству. Служить Отечеству, Церкви Православной и Кубанскому Казачеству. Боже милостивый, будь мне помощником и заступником в несении служения моего. Аминь. Хотел бы пожелать, Константин, тебе, чтобы ты, вступив теперь уже в ряды казачества и уже получив погоны, чтобы с честью нес звание казака. Казачество для меня – это путь к Богу. И вот я хочу быть среди тех людей, которые идут в направлении к Богу и не сойдут с этого пути никогда.